должны быть честны с самими собой, что в любом обществе, так же, как и в любом секторе, существуют как передовые, современные, очень честные, очень открытые организации, так и те, которые могут тянуть назад. Мы можем говорить и о бизнесе, и о том же правительстве, в котором есть примеры честной игры и очень нечестной, коррупционных связей и так далее. Поэтому говорить о том, что организации гражданского общества – это грантоеды, это нечестно. Во-первых, потому что все-таки большая часть грантовых инициатив и грантовых средств направлена на действительно реальные изменения в нашем обществе. В Иссык-Кульской области высокий уровень концентрации гениальных, талантливых людей. Именно, наверное, поэтому именно в Иссык-Кульской области Альянс и родился, потому что в те времена это был достаточно сложный период для страны и в целом для общества, когда мы меняли ценности, ориентиры, когда мы делали переход от союза к самостоятельности, независимости. И вот в этот период появлялись новые взгляды, новые ценности, новые установки для жизни. И мне кажется, первыми почувствовали это иссык-кульцы, каракульцы. Может быть, потому что здесь особый воздух, особая аура, особые взаимоотношения. И люди очень быстро поняли, что нужно создавать организацию, в которой можно было бы говорить об очень важных, но довольно щепетильных темах, о репродуктивном и сексуальном здоровье, о правах, о возможностях, о качестве услуг, о здравоохранении, об образовании. И все эти темы между собой переплетаются, и вот возможно, что может быть такой толчок, который дал нам в свое время та же организация «Лидер», та же радиостанция LW, которая собирала молодых людей, тот же Counterpart консорциум, который развивал достаточно большое количество организаций гражданского общества. Наверное, это концентрация идей, концентрация взаимоотношений между людьми позволила родиться этой идее создания такой организации, как Альянс по репродуктивному здоровью. Всем привет, меня зовут Улук Батыргалиев, я являюсь национальным тренером и консультантом по вопросам сексуального и репродуктивного здоровья и права, консультантом по планированию семьи, комплексному сексуальному образованию и молодежно ориентированному подходу в организациях. На данный момент мне 22 года, я учусь в Американском университете в Центральной Азии, Альянс по репродуктивному здоровью, в Иссык-Кульский филиал, я пришел 12 лет, это было в 2012 году, и с тех пор я в этой организации. Вначале, конечно, было прикольно, было весело, потому что были разные ребята, мы веселились, мы также занимались просвещением других молодых ребят, подростков, наших сверстников. Но потом со временем я начал понимать важность и значимость этой темы и насколько эта тема, именно сексуально-репродуктивное здоровье, в нашей стране не развита. Я знаю, какие проблемы есть у подростков и молодежи, потому что часто они обращаются ко мне во время тренингов, после тренингов или в личных страницах в социальных сетях. Помимо того, что я являюсь тренером, я еще веду свой блог на кыргызском языке по сексуальному образованию и позиционирую себя как амбассадор сексуального образования в Кыргызстане. Но по сути сексуальное здоровье, сексуальные права – это всегда на грани фола, это всегда на грани личного и общественного, на грани очень интимного, специфичного и в то же время такого вот очень интересующего все общество вопроса. Поэтому, наверное, поэтому многие политики испытали хейт, связанный с их сексуальной жизнью, да, когда, например, конкретных политических деятелей там обвиняли в каких-то сексуальных контактах и так далее. Потому что секс – это всегда интересно людям. Поэтому я вынуждена признать, что нашей организации приходится с этим сталкиваться чуть ли не каждый день. И нашим волонтерам, и нашим тренерам, и тем, кто работает в средствах массовой информации и продвигает нашу тему. Практически постоянно мы слышим в наш адрес, например, тему, связанную «Вы развращаете молодежь», или «Вы учите сексу», или «Ваша тема не соответствует нашим культурным ценностям или нашим традиционным ценностям». С этим приходится бороться. Это нужно признать, потому что ты взялся за такую сложную достаточно, но и в то же время настолько
чувствительную тему, что от этого никуда не уйдешь. Почему это очень важно делать, почему мы этим занимаемся и почему я до сих пор занимаюсь, потому что я когда-то себе поставил цель, что я буду заниматься этим до тех пор, пока у ребят, у подростков и молодежи, у моих сверстников, ну сейчас уже не сверстники, появится доступ к информации, базовым знаниям о том, как защитить себя, как устроено наше тело, почему нужно принимать тело таким, какое оно есть, как не поддаваться разным стереотипам и мифам в отношении сексуальности, в отношении планирования семьи, гендерной ролей и так далее. Ну то есть это очень такие большие глобальные цели. И поэтому я так уже 10-й год пошел в этой организации как волонтера. И в ходе волонтерства, работы мы также, помимо того, что просто проводим тренинги, различные семинары, акции, мы помимо этого и работаем с лицами, принимающими решения, например, с Министерства здравоохранения или образования, продвигаем здоровый образ жизни, чтобы в программах было. Помимо этого я участвую в разработке руководств, брошюр, и все это благодаря Альянсу и навыкам, которые я приобрел здесь, да, потому что без этих навыков никто бы и не стал брать человека, даже не закончив который свой бакалавр. Первое – это уважать себя, свое тело и свое здоровье, уважение к здоровью окружающих и создание условий, когда ты можешь действительно способствовать изменениям в обществе в отношении здорового образа жизни, здоровых отношений, здоровых сексуальных и репродуктивных взаимоотношений. И, конечно же, в конечном итоге это серьезные изменения в обществе, в котором есть вопросы безопасного материнства, вопросы репродуктивного права, вопросы сексуальной свободы и сексуальных прав. Здесь и фамилия твоя и роспись, то есть то, что ты ознакомился с... Я приобрел очень много навыков и знаний того, как вообще устроена система мужчины, женщины, именно репродуктивная, как происходит планирование семьи, зачатие ребенка, оплодотворение, как необходимо выбирать контрацепцию и так далее. Помимо базовых навыков и знаний о сексуальном репродуктивном здоровье, как защищать себя от инфекций, передающихся половым путем, как предотвращать насилие, как говорить с партнером или как общаться с родителями и многие другие вопросы, которые включены в программу сексуального образования, я приобрел для себя навыки и знания тому, как, это называется soft skills, это базовые навыки работы, например, с компьютером, работы с разными программами. И вот благодаря Альянсу у меня появился такой опыт работы в проектах, опыт взаимодействия с организациями здравоохранения, опыт взаимодействия с разными лицами, принимающими решения. И за счет этого я смог найти свое направление, свою деятельность, чем я хочу заниматься в будущем. И на данный момент я параллельно еще своей учебе и волонтерской деятельности в организации работаю в неправительственной организации Smart Geran. Наша организация направлена на продвижение демократии через гражданственность и также включает тему прав человека. Благодаря тому опыту, который я приобрел в организации, в Альянсе именно, я смог устроиться на эту должность, на эту работу, и все знания, навыки, которые у меня были, они в основном с Альянса. Я горжусь теми нашими эламниками, как их называют, да, теми выпускниками, люди, которые, может быть, уже давно не члены Альянса, но которые двигают сексуальные и репродуктивные права так же активно, как и раньше. И они представляют сейчас международные организации, они работают в правительстве, они работают в крупных организациях. И я надеюсь, что они те самые агенты перемен, которые состоятся в ближайшее время. По сути, те явления, которые у нас происходят, это зеркало того, что происходит с каждым из нас.
И возможно, что эта трансформация еще какое-то время продлится. Я надеюсь, что это будет недолго, и все-таки мы наконец поймем значение организации гражданского общества и в то же время их роль в формировании, например, честных бизнес-отношений, честных гражданских отношений и так далее.